Всем привет! Привет. Вот мы приехали наконец-то после долгой зимы на дачу для того, чтобы начать новый сезон 24 года. Дачный сезон. В доме сейчас +2, на улице примерно так же. Сейчас будем топить камин, топить печку, поднимать потихоньку температуру. Ну и откапываться будем потихоньку. Потому что снегу привалило знатно. Вот как-то так. Вот столько у нас снега. Сугробище. Открываем окна, чтобы солнышко уже помогало поднимать температуру в нашем доме. Позавчера закрыли крышу нашей теплицы. Снегу там тоже хорошо нападало. Как-то так нападало. А вот это наш колодец, который полностью завалило снегом. То, пойдемте в дом, затопим камин для начала. Привет, дом. Тут уже открыли кошечка. Уже здесь более-менее. Сейчас затопим.
Пробиваемся к дровнику. Снегу сами видите сколько. Температура постепенно поднимается, становится гораздо комфортнее. Вот. Скоро будет вообще хорошо. Топится печка, топится камин. Топится все. Топится все, говорит Василиса. Пробили мы дорогу к дровнику наконец-то. Теперь можно уже спокойно заезжать на несколько дней. Сейчас попьем чаю, покушаем, что у нас есть. И посмотрим, что дальше делать. Включили воду. Сейчас греем горячую, опробовали все на герметичность. Вроде как все работает. Холодная, горячая. Холодная, горячая. Все работает. Это хорошо. Ну вот, уже почти подготовили дом к постоянному проживанию. На сегодня, пожалуй, хватит. Все.